Девора. Под пальмой мудрая Девора, судя израильский народ, спасти решила от позора Израиль весь в тот страшный год. Сисара в Хорошев-Гаиме господствует 20-й год, войсками сильными своими гнетет израильский народ. В стране хаос и беспорядок, от Бога уклонились вновь. Повсюду царствует упадок, и льется непрестанно кровь. Сыны Израиля устали от издевательства солдат, и к Богу, наконец, воззвали, о милосердии вопят. Врака призвала Девора. Взойди скорее на Фавор, избавь народ свой от позора, который терпим до сих пор. К Кессону приведу Сисару и колесницы все его, ведь Бог призвал тебя недаром, лишь положись ты на него. Варак сказал: пойду, но только должна и ты пойти со мной. Ты ж видишь у Сисары сколько солдат, я проиграю бой. И встала женщина Девора, и 10 000 повела мужчин, но Бог ей был опорой. Она за ним в тот бой пошла. Смутился враг, и непонятно, что вдруг произошло в рядах. Но вспять бегут войска обратно, напал на полководца страх. Сошел Сисара с колесницы и к киньянам побежал. Но кто избавит от десницы, коль Бог проклятие послал? Воспела песнь хвалы Девора, песнь славы Богу своему. И мир сошел с горы Фавора, на 40 лет развеяв тьму. Хвала тебе, Господь, Спаситель, мы не верны, но всякий раз ты слышишь вопль наш, Избавитель, за что же ты так любишь нас? Воспойте Господу, воспойте, все пойте песнь хвалы в сердцах, любовью Бога удостойте, достоин Бог хвалы в веках. Бондаренко, Любовь.